Главный лжец и лицемер всея России. Напоминаем, что Россия на протяжении всей своей истории никогда ни на кого не нападала. Рупор мыслей и намерений больного на всю голову бункерного маразматика. И, как вчера сказал Путин, одной из задач была демилитаризация Украины. Фактически эта задача во многом выполнена. Говорящий рот Путина, которому не верит даже сам Путин. Он Песков сидит напротив, мой пресс-секретарь. Он несет иногда такую пургу. Я сам смотрю по телевизору, думаю, чего он там рассказывает, кто ему это поручил. Когда хозяин приспускает поводок, он обаятельный либерал, не лишенный самоиронии. Добрый вечер, здравствуйте. Показалось. Но стоит кремлевскому ветру подуть в другом направлении, усатый флюгер сразу же превращается в отъявленного адепта диктатуры и ура-патриота. Танки США ездят по территории Российской Федерации. Они не просто ездят, они ездят до какого-то момента, а потом они горят. Потому что мы их уничтожаем. И мы будем их уничтожать дальше. Человек, сделавший на вранье карьеру и превративший обман и лицемерие в визитную карточку Кремля. Как зовут украинского генерала? По-моему, заложник. Заложник. Ему надо отдыхать от переработки. Впрочем, умение лгать, приспосабливаться и лицемерить – не единственные козыри Пескова. Свою тропу к уху и сердцу Путина усатая марионетка бункерного проложила через постель. А вернее, будет сказать, несколько постелей влиятельных и статусных женщин. Что касается истории с часами, я же не мог не надеть на свадьбу подарок жены. Вряд ли как-то подарки жены мужу или мужа жене могут иметь отношение к антикоррупционной деятельности. Особо. Ни единому слову которой нельзя верить. Говорит ли она о войне, политике, экономике или семье? Персона, покорно принявшая роль придворного шута и с удовольствием выполняющий роль марионетки Путина. Несмотря на то, что Песков потомственный дипломат, его отец начинал как советский, а затем и российский посол, отвечавший за связи с арабскими странами. Дорогу в большую политику Песков проложил как содержанка. Да какая же я дура! Да как же я сразу-то не поняла, что, Женька-то у меня Альфонс? Я Альфонс? Первая жена Пескова, Анастасия Буденная, внучка того самого усатого и кровавого советского маршала Семена Буденного. Именно через постель с Анастасией будущий пресс-секретарь Путлера начал свое восхождение на кремлевский Олимп. Когда он стал членом семьи вот этого кровавого маршала, то, разумеется, воспользовался всеми их связями. Семейные связи, а также знание нескольких иностранных языков помогли усатому лгуну устроиться в советский МИД. Спустя несколько лет из-за развала совка фамилия Буденного потеряла былой блеск. И жигало-дипломат Песков начал искать новые постельные возможности. И таки нашел. Хочешь большой, но чистой любви? Да кто же не хочет? В 94-м он женился на 18-летней Екатерине Солоцинской, дочери влиятельного российского дипломата Владимира Солоцинского. Тогда приходи, как стемнеет, на сеновал. К моменту свадьбы роман между Димой и Екатериной продолжался уже несколько лет. Будущий грязный род Путина не смущало ни несовершеннолетие любовницы, ни официальная жена, ни еще совсем малолетний сынулька. Приударил за ней 14-летний, в то время как его жена тогда, внучка Буденного, была на сносях их сына. Самого сына Пескова ныне многие хорошо знают. Ему на генетическом уровне передалось отцовское умение врать и лицемерить. Так, для начала нужно попробовать с простой лжи. Это тот самый Николай Чоулс, который так нелепо отлынивал от мобилизации, прикрываясь фамилией отца. Вы знаете, что я господин Песков, Да. насколько это не совсем правильно, чтобы я там находился. Угу. Короче, я буду это решать я буду это решать на другом уровне. Став всеобщим посмешищем, Коля якобы отправился на войну.
где анонимно и, видимо, из-за излишней скромности отслужил под крылышком Пригожина, того, что глава ЧВК «Вагнер». Впервые об этом скажу. Из всех моих знакомых один человек, Дмитрий Сергеевич Песков, который в свое время прослыл законченным либералом, своего сына, который часть жизни в Америке прожил, по-моему, если не ошибаюсь, или в Англии, пришел, говорит, забери его простым артиллеристом. Кстати, отработал абсолютно нормально. Простым артиллеристом по колено в грязи, на урагане. Мало кто об этом знает. Замечательно, поразительно, гениально. Кстати, что касается скромности Николя, тут он опять же ничуть не хуже папаши. Отпрыск секретарши Путина никогда нигде официально не работал. При этом владеет дорогой недвижимостью в центре Москвы, а еще элитным автопарком. Сам Николай ездит на новом рейндж-ровере, патриотично обвязывая зеркало георгиевской ленточкой. Такой стоит примерно 9 миллионов рублей. А вот мы видим в его автопарке Феррари, а вот еще Мерседес, мотоцикл Харли Дэвидсон, конечно же. В перерыве между тусовками в элитных ночных клубах чада Пескова умудрилась еще и отсидеть в британской тюрьме. В 2009-м сынулька будущего пресс-секретаря президента и правнук самого маршала Буденова напал на британского подростка. Давай, шагай. Ну, продали кусок, сейчас я тебя буду бить. Только не здесь, Коля, только не здесь. Пойдем отсюда, иди за мной. Иди вперед. Случилось это у стен местного Макдональдса. Все в лучших русских традициях. Сначала сын Пескова избил несовершеннолетнего бедолагу и отобрал у него деньги, а затем попытался скрыться. В Москве это бы прокатило, а вот в Лондоне дуракам закон писан. Британская полиция нашла и наказала преступника. Но вернемся к нашему главному Пескову. Сменив Буденную на Солоцинскую, Дима продолжил карабкаться по карьерной лестнице. Связи отца новой пассии помогли усатому приспособленцу устроиться в российское посольство в Турции. Меня ты никогда не любил. На мне ты женился ради карьеры. Слава не заставила подхалима долго ждать. В ноябре 99-го Пескова впервые показали по телевизору. На глазах миллионов россиян он феерично ублажил своим языком начальника, своего будущего начальника, Бориса Ельцина. Случилось это на саммите ОБСЕ в Стамбуле. Вы великий человек, государь. Именно благодаря этому визиту Ельцина в Турцию Песков и пробрался в Кремль. Дима сумел быстро понравиться боссу всех российских пропагандистов Алексею Громову. Услужливый, беспринципный и заискивающий халуй – настоящая находка для Кремля. Недолгое услужение Ельцину и далее Димку по наследству передали Путину. Я укажу. Я сделал все, что мог. Поднимаясь по карьерной лестнице, Дима утратил интерес к своей теперь уже не такой статусной второй жене. И Песков начал все чаще ей изменять. К этому времени Екатерина родила усатому лгуну 3 детей. Дочь Елизавету и сыновей Мика и Дени. Все эти дети от второго брака со временем превратятся в идеологических врагов режима Путина. То есть станут гражданами ненавистной Франции. Но культура Парижа, парижской жизни сильно отличается от российской. Здесь другие законы, связанные там, не знаю, с секс-меньшинствами. Здесь Шарли Эбдо вызывает миллионы людей на улице. Старшая дочь Елизавета открыто признается: ей нравятся те самые до глубины души ненавидимые в путинской России европейские ценности. Причем не только демократические, но и нетрадиционные. Вот тебе это скорее нравится, этот такой либеральный дух Франции, или тебе это сложно? На самом деле мне совсем не сложно, я кайфую от этого, мне это безумно нравится. То есть ты за демонстрацию Шарли Эбдо и за однополые браки? Честно, да. И вновь налицо генетическое песковское лицемерие. Свободу, демократию и либерализм мы любим. Но связи отца, благодаря которым Лиза идет по богатой жизни, любим больше. Сперва ее пристроили на должность советника президента организации «Аванти».
Все, чем запомнилась дочь Пескова на этом месте, это пустопорожней болтовней о пиаре судостроения. Нужно разрабатывать стратегии, грубо говоря, для пиара судопроизводства, судостроительства. Лиза очень любит Париж. Но еще больше она любит роскошь и большие деньги папаши, благодаря которым и обустроила свою жизнь во Франции. Квартира, собственно, располагается в одном из самых дорогих районов Парижа. Ее площадь 180 квадратных метров. Там есть прихожая, гостиная, 4 спальни, 3 санузла, прачечная, ну и балкон. Куплена она в сентябре 2016 года, оформлена на французское юрлицо «Сириус», 75% которого принадлежит Екатерине Солоцинской, Песковой, а 25% ее дочери Лизе Песковой. И все же не спешите вешать на дочь Пескова ярлык мажорки и представительницы золотой молодежи. А лучше пожалейте бедную Лизу. Ведь, по словам ее отца, она не живет, а выживает в тяжелейших французских, то есть практически спартанских условиях. Она никогда не была ребенком-мажором. У нее была очень непростая жизнь, непростая учеба. Не только в России, она училась еще и во Франции. И она всегда жила там очень бедно. Миллионы евро, которые Песков выложил на содержание детей супруги Екатерины Солоцинской, стали таким откупом за измены и развал очередной семьи. Никогда не занимающийся бизнесом госчиновник в огромных количествах скупил элитную недвижимость и роскошные автомобили. Запомните, джентльмены, эту страну погубит коррупция. В 2010-м будущий род Кремля закручивает новый роман. На этот раз с фигуристкой-чемпионкой Татьяной Навкой. Семейные ценности не слышали. На тот момент в браке состоял не только Дмитрий, но и Татьяна. Всего я вам рассказать не могу, но скажу так, что у нас действительно были семьи ранее. У нас есть дети от предыдущих семей. Все эти русские скрепы и традиционные ценности – это для холопов. Царям и боярам эти сказки неинтересны. Со своей бывшей супругой Екатериной Песков официально разведется лишь спустя 2 года. Кстати, в этом же 2012-м лжец и подхалим наконец достигнет своего Олимпа – кресла пресс-секретаря российского диктатора. То, что мне подфартило в жизни, это, конечно, то, что я оказался пресс-секретарем Путина. Еще как подфартило. Место оказалось очень хлебным. Судите сами. Спустя всего несколько лет на свадьбе говорящей марионетки Путина журналисты заметили у него на руке эксклюзивные часы швейцарского бренда «Ришар Миль» стоимостью около $620 тысяч. Государство меня нанимает, и мне платят зарплату, и я работаю. Даже не задумываясь, усатый лгун поведал, что это якобы подарок от новой, уже 3-й жены. Откуда у фигуристки Навки такие деньги, на такие подробности челядь не заслужила. Бог им судья, но я знаю, что я абсолютно честна перед собой, перед своей, можно сказать, родиной и вообще. Также россияне не заслужили узнать, откуда у пресс-секретаря Бабкина медовый месяц, проведенный на самой большой парусной яхте в мире. Народ хочет разобраться, что к чему. Это естественно. Законно. Кстати, информация для других российских госчиновников. Неделя аренды на такой яхте обойдется вам около 25 миллионов рублей. Вот и мы, как Лиза Пескова, внесли свою лепту в пиар и развитие судостроительства. В деньгах вся сила, брат. Деньги правят миром. И тот сильнее, у кого их больше. Ну да ладно. Давайте сделаем вид, что поверили в огромные барыши фигуристки. Но в чем же именно секрет ее успеха? Он прост и прозаичен. Навка, как и ее муж подхалим, умеет глубоко прогнуться под начальство. Разве можно отказать в выделении государственного гранта чемпионке-агитатору? Путин – человек слова. Если он сказал, он сделал. Ради денег, статуса и любви Путина Навка отказалась от своей родины, семьи и друзей.
Уроженка города Днепр, которая снискала свою первую славу на спортивном поприще именно в Украине. Татьяна более 15 лет прожила в США. Но все это померкло в алчных глазах спортсменки перед огромными кремлевскими барышами. И сейчас некогда прославленная фигуристка превратилась в женскую версию путиниста-скомороха-шамана. Очень горжусь, что я русская. Остальных административка, поздравляю! Здравствуй, Россия! Страна Гагарина, Пушкина и меня! Если верить официальной декларации семьи Песковых, то получится, что Дима просто альфонс на содержании супруги. Татьяна зарабатывает в десятки раз больше своего госуслужливого мужа. А кому это тут не стыдно, а? Это Жене не стыдно, что он 8 лет живет за чужой счет. Помимо коллекции часов стоимостью в несколько элитных московских квартир, Песков имеет скромненький особняк ценой всего лишь около 1 миллиарда рублей. Само собой, дом оформлен на жену. Ведь Димка так-то аскет, весь в своего хозяина. Ездит на Мальдивы отдыхать, да я тебя во всем обеспечиваю. Не всем! Пемзу для пяток в ванну я сам покупал. Да. Песков услужливый, беспринципный, хитрый и лживый подхалим-приспособленец. Но у него редкий дар. Ему это даже нравится. А именно таких бункерная моль и ценит больше всего. Ведь Путин и сам такой. И благодаря именно этим качествам пролез на российский трон. Когда президент критикует, жить сразу не хочется? Это в какой форме? Жить сразу не хочется. Очень жестко. Бывает жестко, да. И все же не стоит недооценивать Пескова. Он не просто гламурный подонок, изрыгающий мысли Путина. Он полноценный соучастник преступлений своего хозяина. Ведь как никто другой приложил руку к полюбившемуся россиянам образу брутала, мачо и рубахи парня. Красивый ты мой. Ну, какой хорошенький, а? Вот так. Красавик. Готово? Счастливо? За что? Злые языки говорят, что именно Песков стоит за этими нелепыми видосиками бункерного царька. Кадрами, которые лепят из маленького, закомплексованного, тщедушного и озлобленного на мир гопника жестокого и всесильного лидера нации. А мне нравится. Идиот! Да, Песков пытается скрываться под маской либерала. Иногда даже играет в демократа и заигрывает с гонимыми властью иноагентами. Оказывается, на похоронах Юдашкина он подошел, поздоровался с Аллой Борисовной Пугачевой и даже поцеловал ей руку. Какой же был взрыв эмоций у Z-патриотов. Муж Аллы Пугачевой, Галкин, иностранный агент, критикует власти, да и сама Пугачева критикует. Но шило в мешке не утаишь. Он один из главных преступников путинского режима. Марионетка, чья беспринципная и циничная ложь оправдывает любые зверства, содеянные хозяином. А значит, как в жизни, так и на скамье подсудимых Песков будет сидеть у ноги своего господина. Имею в виду, например, мастерски кровожадно сделанную инсценировку в Буче под Киевом. Понятно, что украинские специалисты сами вряд ли бы могли так высоко профессионально работать. Там на них работает армия тоже компаний, пиар-компаний, телевизионщиков, информационных советников, специалистов по ведению информационной войны. Но до такого, конечно, вот за мою жизнь никогда не доходило. И то, что я вижу сейчас, я не мог представить, что это может происходить на белом свете. Хочу напомнить, что это видео создано для развлекательных целей и содержит элементы сатиры и иронии. Все факты и события поданы в гиперболизированной или преувеличенной форме, чтобы передать комический или драматический эффект. Мы не преследуем цель вводить в заблуждение, а лишь делаем акцент на юмор. Пожалуйста, воспринимайте это с улыбкой.